Павел Петрович Бажов. Огневушка-поскакушка. Сидели раз старатели круг огонька в лесу. 4 больших, а 5-й парнишечка, лет так 8, не больше, Федюнькой его звали. Давно всем спать пора, да разговор занятный пришелся. В артельке, видишь, один старик был, дедка Ефим. С молодых годов он из земли золотую крупку выбирал. Мало ли каких случаев у него бывало. Он и рассказывал, а старатели слушали. Отец уж сколько раз говорил Федюньке: ложился бы ты, Тюньша, спать. Парнишечку охота послушать. Погоди, тятенька, я маленечко еще посижу. Ну вот. Кончил дедка Ефим рассказ. На месте костерка одни угольки остались, а старатели все сидят, да на эти угольки глядят. Вдруг из самой серединки вынурнула девчоночка махонькая, вроде кукленки, а живая. Волосенки рыженькие, сарафанчик голубенький и в руке платочек тоже с голуба. Поглядела девчонка веселыми глазками, блеснула зубенками, подбоченилась, платочком махнула и пошла плясать. И так у нее легко да ловко выходит, что и сказать нельзя. У старателей дух захватило. Глядят, не наглядятся, а сами молчат, будто задумались. Девчонка сперва по уголькам круги давала. Потом, видно, и тесно стало, пошире пошла. Старатели отодвигаются, дорогу дают. А девчонка как круг пройдет, так и подрастет маленько. Старатели дальше отодвинутся. Она еще круг даст и опять подрастет. Когда вовсе далеко отодвинулись, девчонка по промежуткам в охват людей пошла, с петлями у ней круги стали. Потом и вовсе за людей вышла, и опять ровненько закружилась, а сама уже ростом с Федюньку. У большой сосны остановилась, топнула ножкой, зубенками блеснула, платочком махнула, как свистнула. Фитью! Тут филин заухал, захохотал, и никакой девчонки не стало. Кабы одни большие сидели, так, может, ничего бы дальше и не случилось. Каждый, видишь, подумал: вон-то чего на огонь загляделся, в глазах зарябило. Неведомо, что померещится с устатку-то. Один Федюнька этого не подумал и спрашивает у отца: «Тятя, это кто?» Отец отвечает: «Филин, кому больше-то? Неуж не слыхал, как он ухает?» «Да не про Филина я, его поди знаю и ни капельки не боюсь. Ты мне про девчонку скажи». «Про какую девчонку?» «А вот, которая на углях плясала. Еще ты, да и все отодвигались, как она широким кругом пошла». Тут отец и другие старатели давай доспрашивать Федюньку, что он видел. Парнишечка рассказал. Один старатель еще спросил: «Ну-ка скажи, какого она росту была?» «Сперва не больше моей ладошки, а под конец чуть не с меня ростом стала». Старатель тогда и говорит: «А ведь я, Тюньша, точь-в-точь такой же дивы видел». Федюнькин отец и еще один старатель это же сказали. Один дедка Ефим трубочку сосет и помалкивает. Старатели приступать к нему стали. «Ты, дедка Ефим, что скажешь?» «А то и скажу, что это же видел. Да думал, померещилось мне, а выходит, и впрямь огневушка-поскакушка приходила». «Какая поскакушка?» Дедка Ефим тогда и объяснил. Слыхал, дескать, от стариков, что есть такой знак на золото, вроде маленькой девчонки, которая пляшет. Где такая поскакушка покажется, там и золото. Не сильное золото, зато грудное, не пластом лежит, а вроде редьки посажено. Сверху, значит, пошире круг, а дальше все меньше да меньше, и на нет сойдет. Вырыешь эту редьку золотого в песку, и больше на том месте делать нечего. Только вот забыл, в котором месте эту редьку искать, то ли где поскакушка вынырнет, то ли где она в землю уйдет.
Старатели говорят, это дело в наших руках. Завтра пробьем дудку сперва на месте костерка, а потом под сосной испробуем. Тогда и увидим, пустяшный твой разговор или в самом деле, что на пользу есть. С этим и спать легли. Федюнька тоже калачиком свернулся, а сам думает, над чем это Филин хохотал. Хотел у детка Ефима спросить, да он уже похрапывать принялся. Проснулся Федюнька на другой день поздненько и видит, на вчерашнем огневище большая дудка вырыта, а старатели стоят у 4 больших сосен и все говорят одно. На этом самом месте в землю ушла. Федюнька закричал, что вы, дяденьки, забыли, видно. Вовсе поскакушка под этой вот сосной остановилась. Тут и ножкой притопнула. На старателя тут сомнение пришло. 5-й пробудился, 5-е место говорит. Был бы 10-й, 10-й бы указал. Пустое, видать, дело, бросить надо. Все ж таки на всех местах испытали, а удачи не вышло. Детка Ефима говорит Федюньке, обманное, видно, твое счастье. Федюньке это не по любу показалось. Он и говорит, это деда Филин помешал, он наше счастье обухал да обхохотал. Дед Ефим свое говорит, Филин тут не причина. А вот и причина, нет, не причина, а вот и причина. Спорят так-то вовсе без толку, а другие старатели над ними, да и над собой смеются. Старый да малый, оба не знают, а мы, дураки, их слушаем, да дни теряем. С той вот поры старика и прозвали Ефим Золотая редька, а Федюньку Тюнькой-поскакушкой. Ребятишки заводские узнали, проходу не дают. Как увидят на улице, так и заведут. Тюнька-поскакушка, Тюнька-поскакушка, про девчонку скажи, скажи про девчонку. Старику от прозвища какая беда, хоть горшком назови, только в печку не ставь. Ну, а Федюньке по малолетству обидно показалось. Он и дрался, и ругался, и ревел не раз, а ребятишки пуще того дразнят. Хоть домой с прииска не ходи. Тут еще перемена жизни у Федюньки вышла. Отец-то у него на 2-й женился. Мачеха попалась, прям сказать, медведица. Федюньку и вовсе от дома отшибла. Детка Ефим тоже нечасто домой с прииска бегал. Намается за неделю, ему и неохота идти, старые ноги колотить, да и не к кому было, один жил. Вот у них и повелось. Как суббота, старатели домой, а детка Ефим с Федюнькой на прииске останутся. Что делать-то? Разговаривают о том, о другом. Детка Ефим рассказывал побывальщины разные. Учил Федюньку, по каким лагам золото искать и прочее така. Случалось, и про поскакушку вспомнит, и все у них гладко да дружно, в одном сговориться не могут. Федюнька говорит, что Филин всей неудачи причина, а детка Ефим говорит, вовсе не причина. Раз так-то заспорили, дело еще на свету было, при солнышке. У балагана все-таки огонек был, от комаров курева. Огонь чуть видно, а дыму много. Глядят, в дыму-то появилась махонькая девчонка, точь-в-точь такая же, как тот раз, только сарафанчик потемнее и платок тоже. Поглядела веселыми глазками, зубенками блеснула, платочком махнула, ножкой притопнула и давай плясать. Сперва круги маленькие давала, потом больше да больше и сама подрастать стала. Балаган на пути пришелся, только это ей не помеха, идет, будто балагана и нет. Кружилась, а как ростом с Федюньку стала, так и становилась у большой сосны. Усмехнулась, ножка притопнула, платочком махнула, как свистнула «Фитью!» И сейчас же Филин заухал, захохотал. Детка Ефим подивился. Откуда Филину быть, коли солнышко еще не закатилось? Видишь, вот, опять Филин наше счастье спугнул.
Поскакушка-то, может, от этого филина и убежала. А ты разве видел поскакушку? А ты разве не видел? Начали они тут друг дружку рассказывать, кто что видел. Все сошлось, только место, где девчонка в землю ушла, у разных сосен указывают. Когда этого договорились, так дедка Ефим и вздохнул. Ох-ох-ох, видно, нет ничего. Одна это наша думка. Только сказал, а из-под дерна по балагану дым повалил. Кинулись, а там жердник под дерном затлел. По счастью, вода близко была, живо залили. Все сохранности осталось. Одни дедовы рукавицы обгорели. Схватил Федюнька рукавицы и видит дырки на них, как следочки от маленьких ног. Показал это чудо дедку Ефиму и спрашивает, «Это, по-твоему, тоже думка?» Но Ефиму поддаться некуда, сознался. «Правда твоя, тёньша, знак верный, поскакушка была. Придется, видно, завтра опять ямы бить, счастье пытать». В воскресенье и занялись этим с утра. 3 ямы вырыли, ничего не нашли. Дедка Ефим жаловаться стал. Наш-то счастье людям смех. Федюнька опять вину на филина кладет. Это он, пучеглазик, наше счастье обухал да обхохотал. Вот бы его палкой. В понедельник старатели прибежали из завода. Видят свежие ямы у самого балагана. Сразу догадались, в чем дело. Смеются над стариком-то. Редька редьку искал. Потом увидели, что в балагане пожар начинался. Давай их ругать обоих. Федюнькин отец зверем на парнишечку накинулся, чуть не поколотил. Да дедка Ефим застоял. Постыдился бы молчонку стражить. Без того он у тебя боится домой ходить. Задразнили, да загрызли парнишка. Да и какая его вина? Я поди-ка оставался. С меня и спрашивай, коли у тебя урон какой случился. Золу, видно, из трубки высыпал с огоньком, вот и загорелась. Моя оплошка, мой ответ. Отчитал так-то Федюнькиного отца, потом и говорит парнишку, как никого из больших близко не было. Эх, тёньша, тёньша, смеется над нами поскакушка. Другой раз случится увидит, так ей в глаза надо плюнуть. Пускай людей с пути не сбивает, да насмех не ставит. Федюнька свое заладил. Деда, она не со зла. Филин ей вредит. Твое дело, говорит Ефим, а только я больше ямы бить не стану. Побаловался и хватит. Не молодые мои годы за поскакушки скакать. Ну, разворчался старик, а Федюнька все поскакушку жаль. Ты, дед, не сердись на нее. Вон она какая веселая да хорошая. Счастье бы нам открыла, кабы не Филин. Про Филина дедка Ефим промолчал, а на поскакушку все ворчит. То-то она счастье тебя открыла, хоть домой не ходи. Сколько не ворчит дедка Ефим, а Федюнька свое. А как она деда ловко пляшет. Пляшет-то ловко, да нам от этого ни жарко, ни холода, и глядеть неохота. А я бы хоть сейчас поглядел, вздохнул Федюнька. Потом и спрашивает, а ты, деда, отворотишься, и поглядеть тебе не любо. Как не любо, проговорился дедка, да спохватился и давай опять стражить Федюньку. Ох и упорный ты, парнишка, ох и упорный. Что в головенку попало, то и засело. Будешь вот, что мое же дело, всю жизнь мыкаться, за счастьем гоняться, а его, может, вовсе и нету. Как нету, коли я своими глазами видел? Ну, как знаешь, а я тебе не попутчик, набегался, ноги заболели. Поспорили, а дружбу вести не перестали. Дедка Ефим по работе сноровлял Федюньке, показывал, а в свободный час о всяких случаях рассказывал. Учил, значит, как жить-то. И самые веселые у них те дни были, когда они вдвоем на прииске оставались. Зима загнала старателей по домам. Рассовал их приказчик до весны по работам, куда пришлось, а Федюнька по малолетству дома остался.
Только ему дома-то не сладко. Тут еще новая беда пришла. Отца на заводе покалечила. В больничную казарму его унесли, ни жив, ни мертв лежит. Мачеха и вовсе медведицей стала, загрызла Федюньку. Терпел он, терпел, да и говорит: «Пойду, нет, и я к детку Ефиму жить». А мачехе что? «Провались ты», кричит, «хоть по скакушке своей». Надел тут Федюня пимишки, шубейку ветродуйку, покромка покрепче затянул. Хотел отцовскую шапку надеть, да мачеха не дала. Натянул тогда свою, из которой давно вырос, и пошел. На улице первым делом парнишки налетели, дразнить стали. Тёнька-поскакушка, Тёнька-поскакушка, скажи про девчонку». Федюня, знай, идет своей дорогой, только и сказал: «Эх вы, несмышленыши». Ребятам что-то стыдно стало, они ж вовсе по-доброму спрашивают: «Ты куда это?» «К детку Ефиму». «К Золотой редьке?» «Кому редька, мне детка». «Далеко ведь, еще заблудишься». «Знаю, поди-ка дорогу». «Ну, замерзнешь. Видишь, стужа какая, а у тебя и рукавиц нет». «Рукавиц нет, да руки есть, и рукава не отпали. Засуну руки в рукава, только и дела, не догадались?» Ребятам занятно показалось, как Федюнька разговаривает. Они стали спрашивать по-хорошему: «Тёньша, ты правда поскакушку в огне видел?» «И в огне видел, и в дыму видел. Может, еще где увижу, да рассказывать не досуг», сказал Федюнька, да и зашагал дальше. Детка Ефим то ли в Косом Броду, то ли в Северной жил. На самом въезде, сказывают, избушка стояла. Еще перед окошком сосна бортевая росла. Далеконько все ж таки, а время холодное, самая середина зимы. Подмерзать наш Федюнюшка. Но дошагал все ж таки, только ему за дверную скобу взяться, вдруг слышит: «Фитью!» Оглянулся. На дороге снежок кружится, а в нем чуть метлится клубочек, и похож тот клубочек на поскакушку. Побежал Федюня поближе разглядеть, а клубочек уже далеко, Федюня за ним. Он того дальше. Бежал за клубочком, да и забрался в незнакомое место. Глядит, пустолесье какое-то, а кругом лес густой. Посредине пустолесья береза старая, будто и вовсе не живая. Снегу около нее намело гора горой. Клубочек подкатился к этой березе, да вокруг нее и кружится. Федюнька в азарте не поглядел, что тут, и тропочки нет. Полез по цельному снегу. Столько, думает, бежал, не уж спятится. Добрался-таки до березы, а клубочек и рассыпался. Снеговой пылью Федюньке в глаза брызнул. Чуть не заревел от обиды Федюнька. Вдруг у самой его ноги снег воронкой до земли протаял. Видит Федюнька на дне-то воронки поскакушка. Веселенько поглядела, усмехнулась ласково, платочком махнула и пошла плясать. А снег от нее бегом побежал. Где ей ножку поставить, там трава зеленая, да цветы лесные. Обошла круг, тепло Федюньке стало, а поскакушка шире да шире круг берет. Сама подрастает, и полянка в снегу все больше да больше. На березе уж листочки зашумели. Поскакушка-то больше всего старается, припевать стала: «У меня тепло, у меня светло, красно летечко». А сама волчком да волчком, сарафанчик пузырем. Когда ростом с Федюньку выровнялась, полянка в снегу вовсе большая стала, а на березе птички запели. Жарынь, как в самый горячий день летом, у Федюньку с носа пот каплет. Шапчонку свою Федюнька давно снял, хотел и шубейку сбросить. Поскакушка говорит: «Ты, парень, побереги тепло-то, лучше о том подумай, как назад выберешься». Федюнька на это и отвечает: «Сама завела, сама выведешь». Девчонка смеется: «Ловкий какой, а если мне не досуг? Найдешь время, я подожду». Девчонка тогда и говорит: «Возьми-ка лучше лопатку».
Она тебя в снегу согреет и домой выведет. Поглядел Федюнька, у березы лопатка старая валяется, и заржавела вся, и черенок расколотый. Взял Федюнька лопатку, а поскакушка наказывает: гляди, из рук не выпусти, крепче держи, да дорогу-то примечай. Назад тебя лопата не поведет, а ведь придешь весной-то. А как же, непременно прибежим с детком Ефимом, как весна, так мы и тут. Ты тоже приходи поплясать. Не время мне, сам уж пляши, а детка Ефим пусть притоптывает. Какая у тебя работа, не видишь? Зимой лето делаю, да таких, как ты, работничков забавляю. Думаешь, легко? Сама засмеялась, вернулась волчком, платочком махнула, как свистнула: фитью. И девчонки нет, и полянки нет, и береза стоит голым-галешенька, как неживая. На вершине филин сидит, кричать не кричит, а башкой ворочает. Вокруг березы снегом намело гора горой. В снегу чуть не по горло повалился Федюнька и лопаткой на филина машет. От Поскакушкиного лета только осталось, что черенок у Федюньки в руках вовсе теплый, даже горячий, а рукам тепло и всему телу весело. Потянула тут лопата Федюньку и сразу из снега выволокла. Сперва Федюнька чуть не выпустил лопату из рук, потом наловчился, и дело гладко пошло. Где пешкой с лопатой идет, где волоком тащится. Забавно это Федюньке, а приметки ставить не забывает. Это ему тоже легонько далось. Чуть подумает засечку сделать, лопаткой сейчас тюк-тюк, и две равнёшеньких зарубочки готовы. Привела лопатка Федюню к деду Ефиму затемно. Старик уже на печь залез. Обрадовался, конечно, стал спрашивать, как да что. Рассказал Федюнька про случай, а старик не верит. Тогда Федюнька и говорит: посмотри, вон лопатку-то, в сенках она поставлена. Принес детка Ефим лопатку, да и углядел. По ржавчине-то золотые таракашки посажены, целых 6 штук. Тут детка поверил маленько и спрашивает: а место найдешь? Как, отвечает, не найти, коли дорога замечена. На другой день детка Ефим раздобыл лыжи у знакомого охотника. Сходили честь честью, по зарубкам ловко до места добрались. Вовсе повеселел детка Ефим. Сдал он золотых таракашков тайному купцу и прожил ту зиму безбедно. Как весна пришла, побежали к старой березе. Ну и что? С первой лопатки такой песок пошел, что хоть не промывай, а прям руками золотины выбирай. Детка Ефим даже поплясал на радостях. Прихранить богатство не сумели, конечно. Федюнька малолеток, а Ефим хоть старик, а тоже простота. Народ со всех сторон кинулся. Потом, понятно, всех согнали начисто, и барин за себя это место перевел. Недаром, видно, филин башкой-то ворочил. Все-таки детка Ефим с Федюнькой хлебнули маленько из первого ковшечка. Годов с пяток в достатке пожили, вспоминали поскакушку. Еще бы показался разок. Но не случалось больше, а прииск тот и посейчас зовется Поскакушкинский.